Включаешь второй режим пылесоса, но не включается турбо. В первом режиме пылесос работает постоянно. Включаем второй, но ничего не происходит. Второй режим строительного пылесоса предназначен для работы в паре с электроинструментом, подключаемым к нему через розетку на данном пылесосе. Он будет теперь включаться автоматически вместе с инструментом, а при отключении автоматически выключаться.